Говорит и показывает Москва. Слушайте и смотрите Красную площадь. Во знаменование 70-й годовщины победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов парад Победы! Под государственный флаг Российской Федерации и знамя Победы смирно! Для встречи слева на краю! Под музыку песни композитора Александрова «Священная война» на Красную площадь вносятся два символа России – легендарное знамя Победы и государственный флаг Российской Федерации. Знаменная группа военнослужащих батальона почетного караула 154-го отдельного комендантского Преображенского полка проходит вдоль строя парадных расчетов и трибун с ветеранами и почетными гостями. Сегодня Знамя Победы и государственный флаг несут лучшие воины 154-го комендантского Преображенского полка, сержант Антон Михайлов и рядовой Дмитрий Садченко. Глубоко символично, что от стен Кремля в суровом 41-м году прямо с парада с развернутыми боевыми знаменами уходили войска громить фашистские полчища под Москвой. В 1942 году знамена полков и дивизий олицетворяли стойкость солдат, вставших на защиту Ленинграда и Сталинграда, Новороссийска и Воронежа, Северного Кавказа и Заполярья. В 1943 и в 1944 годах боевые знамена поднимали в атаку войска на Курской дуге, в боях за освобождение Крыма и Севастополя, Белоруссии и Украины, при прорыве блокады Ленинграда, освобождении Молдавии и республик Прибалтики. Под боевыми знаменами прославленных гвардейских частей
Красная армия принесла свободу и избавление от коричневой чумы народам Европы, чтобы весной 1945 года водрузить победный флаг 150-й Идрицкой дивизии над поверженным Рейхстагом. Вот уже 70 лет этот штурмовой флаг является знаменем победы и трепетно передается из рук фронтовиков сыновьям, внукам и правнукам, наследникам славных побед, чтобы в очередной раз гордо развиваться в парадном строю на главной площади нашей страны. Парад! Смирно! Для встречи слева! Направо! Военный парад принимает министр обороны Российской Федерации, герой России, генерал армии Сергей Шойгу. Командует парадом главнокомандующий сухопутными войсками генерал-полковник Олег Салюков. Товарищ министр обороны Российской Федерации, войска Московского гарнизона для парада в ознаменовании 70-й годовщины победы в Великой Отечественной войне построены командующий парадом генерал-полковник Салюков. Объезд парадных расчетов войск. Генерал армии Сергей Шойгу направляется для приветствия военнослужащих сухопутных войск. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 70-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! За прошедший год повысилась интенсивность подготовки сухопутных войск. В ходе учений и внезапных проверок боеготовности Верховным главнокомандующим подразделения и воинские части сухопутных войск доказали свою готовность встать на защиту территориальной целостности страны в любой точке Российской Федерации. Здравствуйте, товарищи!
Поздравляю вас с 70-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Министр обороны поздравил парадные расчеты военно-воздушных сил. Авиация является непременным участником всех учений, включая переброску техники и личного состава, боевое дежурство истребительной и дальней авиации, обеспечение мероприятий в арктической зоне. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 70-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Министр обороны приветствовал парадный строй военнослужащих воздушно-десантных и железнодорожных войск, подразделений Западного военного округа, внутренних войск МВД России, МЧС и ФСБ России. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 70-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Сегодня в военном параде принимает участие более 16 тысяч военнослужащих. Он будет состоять из 3 частей: прохождение пеших парадных расчетов, боевой техники и пролета авиации. Здравствуйте, товарищи! Поздравляю вас с 70-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Министр обороны приветствовал парадные расчеты ракетных войск стратегического назначения, войск воздушно-космической обороны, военнослужащих парадных расчетов иностранных государств и самых юных участников парада, суворовцев, нахимовцев, воспитанников кадетских корпусов. Министр обороны генерал армии Сергей Шойгу завершил объезд войск и направляется к центральной трибуне для доклада президенту Российской Федерации, Верховному главнокомандующему Вооруженными силами Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину. Товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Российской Федерации, войска Московского гарнизона к параду вознаменования 70-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне готовы. Министр обороны генерал армии Шойгу. Вольно! Уважаемые граждане России, дорогие ветераны, уважаемые гости, товарищи солдаты и матросы, лейтенанты и старшины, мичманы и прапорщики, товарищи офицеры, генералы и адмиралы. Поздравляю вас с 70-летием Победы
в Великой Отечественной войне. Сегодня, отмечая эту священную юбилейную дату, мы вновь осознаем всю грандиозность победы над нацизмом. Гордимся, что именно наши отцы и деды смогли одолеть, сокрушить и уничтожить эту темную силу. Гитлеровская авантюра стала ужасным уроком для всего мирового сообщества. Тогда, в 30-е годы прошлого века, просвещенная Европа не сразу увидела смертоносную угрозу в идеологии нацизма. И сейчас, спустя 70 лет, история вновь взывает к нашему разуму и к нашей бдительности. Мы не должны забывать, что идеи расового превосходства и исключительности привели к самой кровопролитной войне. В нее было вовлечено почти 80% населения Земли. Порабощены, оккупированы многие государства Европы. Советский Союз принял на себя самые жестокие удары врага. Сюда были стянуты отборные группировки нацистов. Сосредоточена вся их военная мощь. Здесь проходили крупнейшие по количеству войск и техники решающие битвы Второй мировой. И закономерно, что именно Красная армия в результате сокрушительного штурма Берлина поставила победную точку в войне с гитлеровской Германией. За свободу родной земли боролся весь многонациональный народ. Все несли тяжелейшую ношу войны. И все вместе совершили бессмертный подвиг спасения Отечества. Определили исход Второй мировой войны. Освободили от нацистов народы Европы. И где бы ни жили сегодня ветераны Великой Отечественной, они должны знать, что здесь, в России, мы высоко чтим их стойкость, мужество и верность фронтовому братству. Дорогие друзья, Великая Победа навсегда останется героической вершиной истории нашей страны. Но мы помним и о наших союзниках по антигитлеровской коалиции. Благодарны народам Великобритании и Франции, Соединенных Штатов Америки за их вклад в победу. Благодарны антифашистам разных стран, которые самоотверженно боролись в партизанских отрядах и подполье, в том числе и в самой Германии. Помним историческую встречу союзников на Эльбе, то доверие и единство, которые стали нашим общим наследием, примером объединения народов ради мира и стабильности. Именно эти ценности легли в основу послевоенного мирового устройства. Была создана Организация Объединенных Наций, сформирована система современного международного права. Эти институты на деле доказали свою эффективность в разрешении споров и конфликтов. Однако в последние десятилетия все чаще стали игнорироваться базовые принципы международного сотрудничества. Те принципы, которые были выстраданы человечеством после глобальных испытаний войны. Мы видели попытки создания однополярного мира. Видим, как набирают обороты силовое блоковое мышление. Все это подтачивает устойчивость мирового развития. И нашей общей задачей должна стать выработка системы равной безопасности для всех государств, системы, адекватной современным угрозам, построенной на региональной и глобальной внеблоковой основе. Только тогда мы обеспечим мир и спокойствие на планете. Дорогие друзья, мы приветствуем сегодня всех наших зарубежных гостей и выражаем особую признательность представителям стран, которые сражались с нацизмом и японским милитаризмом.
Вместе с российскими военными по Красной площади пройдут парадные расчеты еще 10 государств. Это представители Азербайджана, Армении, Беларуси, Киргизии, Казахстана, Таджикистана. Их деды и прадеды были плечом к плечу и на фронте, и в тылу. Это посланцы Китая, который, как и Советский Союз, потерял в этой войне многие-многие миллионы людей, и через который проходил главный фронт борьбы с милитаризмом в Азии. Отважно бились с нацистами и воины Индии. Твердое, непримиримое сопротивление фашистам оказали сербы. На протяжении всей войны нашу страну активно поддерживала Монголия. И сейчас в едином парадном строю уже внуки и правнуки военного поколения. День Победы – наш общий праздник. Ведь Великая Отечественная была битвой за будущее всего человечества. Наши отцы и деды пережили невыносимые страдания, лишения и утраты. Работали на износ, на пределе человеческих сил. Воевали, не щадя своей жизни. Показали пример благородства и подлинного патриотизма. Мы преклоняемся перед всеми, кто насмерть стоял за каждую улицу, каждый дом, каждый рубеж отчизны, кто погиб в жестоких боях под Москвой и Сталинградом, на Курской дуге и Днепре, кто умер от голода и холода в непокоренном Ленинграде, был замучен в концлагерях, в плену, в оккупации. Мы склоняем голову перед светлой памятью сыновей, дочерей, отцов, матерей, дедов, мужей, жен, братьев, сестер, однополчан, родных, друзей. Всех, кто не вернулся с войны, всех, кого уже нет с нами. Объявляется минута молчания. Дорогие наши ветераны, вы главные герои Великого Дня Победы. Ваш подвиг предопределил мирную, достойную жизнь для многих поколений. Дал им возможность созидать и смело идти вперед. Сегодня ваши дети, внуки и правнуки уверенно держат эту победную высоту. Трудятся ради настоящего и будущего своей страны. Преданно служат Отечеству. С честью отвечают на сложные современные вызовы. Гарантируют успешное развитие, могущество и процветание нашей Родины, нашей России. Слава народу-победителю! С праздником! С Днем Великой Победы! Ура!
К торжественному маршу! А батальонно! На одного линейного дистанции! Первый батальон прямо! Остальные направо! На плечо! Равнение направо! Шагом марш! Торжественное шествие войск возглавляет командующий военным парадом генерал-полковник Олег Солюков. По традиции все военные парады на Красной площади открывают барабанщики Московского военного музыкального училища. Юные музыканты задают темп и ритм движения парадных расчетов. Командир парадного расчета, начальник училища, заслуженный артист России, полковник Александр Герасимов. Многие заслуженные и народные артисты, деятели искусств, были воспитанниками этого старейшего военно-музыкального учреждения. Проходят знаменные группы Знамени Победы государственного флага Российской Федерации и знамени Вооруженных сил России. Историческую часть парада открывают знаменные группы со штандартами 10 фронтов заключительного этапа Великой Отечественной войны. Военнослужащие знаменной роты проносят 45 боевых знамен прославленных соединений и наиболее отличившихся воинских частей. Знаменную группу сопровождает почетный караул 3 видов вооруженных сил: сухопутных войск, военно-воздушных сил и военно-морского флота. В его строю лучшие военнослужащие отдельного комендантского Преображенского полка. Торжественным маршем проходят военнослужащие, одетые в форму времен Великой Отечественной войны. На марше пехотинцы со знаменитыми винтовками Мосина. Всю тяжесть первых боев они вынесли на своих плечах. Проходят летчики военных лет. Именно они в воздушных боях сломали хребет хваленым фашистским асам. На Красной площади моряки, вызывавшие у врага своим мужеством и отвагой панику и страх перед людьми в тельняшках и без козырков. На марше саперы Великой Отечественной. Их ратный труд спас жизни тысяч солдат, многочисленные города и поселки страны и освобожденных европейских государств. На площади фронтовые разведчики. Успех боевой операции зависел от их умелых действий в тылу врага. Проходит рота ополченцев. Тысячи граждан добровольно встали в их ряды на защиту Отечества и родного дома. На
На Красной площади кубанские казаки. Во главе парадного расчета атаман кубанского казачьего войска Николай Талуда. В июне 45-го в своей особой форме казаки шли в составе парадных расчетов воинов-победителей. На Красной площади кавалерийский почетный эскорт президентского полка, служба коменданта Московского Кремля, Федеральной службы охраны Российской Федерации в форме кавалеристов времен войны. Площади проходит парадный расчет вооруженных сил Азербайджанской Республики. Во главе парадного расчета майор Мегдемирлан Аглы Махмудов. На Красной площади парадный расчет отдельного полка охраны вооруженных сил Республики Армения. Возглавляет парадный расчет полковник Ашот Акобян. Мимо трибун проходит парадный расчет 5-й отдельной бригады специального назначения вооруженных сил Республики Беларусь. Во главе парадного расчета полковник Александр Барауля. По Красной площади торжественным маршем проходят курсанты Военного института сухопутных войск Вооруженных сил Республики Казахстан. Возглавляет парадный расчет подполковник Жасулан Жаманбаев. Проходит парадный расчет Национальной гвардии Кыргызской Республики. Парадным расчетом командует гвардией полковник Данияр Исаков. По Красной площади проходят военнослужащие военного института Министерства обороны Республики Таджикистан. Парадный расчет возглавляет полковник Илхом Максумов. На Красной площади армия Индии представлена одним из старейших полков гренадеры. Командует парадным расчетом капитан Викаш Кумар. Перед трибуной проходит подразделение полка государственного почетного караула Вооруженных сил Монголии. Командует парадным расчетом полковник Ловын Бадбол. По Красной площади торжественным маршем проходит элитное подразделение армии Сербии. Во главе парадного расчета командир гвардейского батальона подполковник Владимир Букайлович. Мимо трибун проходит торжественным маршем подразделение почетного караула 3 видов вооруженных сил, представляющие сухопутные войска, военно-морские и военно-воздушные силы Народно-освободительной армии Китайской Народной Республики. На Красной площади самые юные участники парада. Проходит рота Московского Суворовского военного училища. Командует парадным расчетом начальник училища генерал-майор Александр Касьянов.
Красной площади воспитанники образованного в 1943 году Тверского Суворовского военного училища. Во главе парадного расчета начальник училища Владимир Чайковский. Впервые в параде Победы участвуют воспитанницы кадетской школы-интерната Московского пансиона государственных воспитанниц. На брусчатке Красной площади парадный расчет Нахимовского военно-морского училища. Многие флотские офицеры постигали морскую науку в стенах этого училища. Возглавляет парадный расчет начальник училища контр-адмирал Алексей Суров. В парадном строю воспитанники Кронштадтского морского кадетского корпуса, одного из лучших учебных заведений военно-морского флота. Командует парадным расчетом начальник корпуса капитан первого ранга Николай Довбешко. Продолжают парадное шествие воспитанники Оксайского Данила Ефремова казачьего кадетского корпуса. В основе воспитания многовековые казачьи традиции и любовь к Отечеству. Парадным расчетом командует начальник корпуса полковник Василий Донцов. На Красной площади сводный полк сухопутных войск Вооруженных сил России. Открывает прохождение Общевойсковая академия Вооруженных сил Российской Федерации. Парадный расчет возглавляет начальник академии генерал-лейтенант Олег Макаревич. Большинство прославленных маршалов и генералов Великой Отечественной обучались военному искусству в стенах академии. Проходят парадные расчеты военного университета Министерства обороны Российской Федерации. Возглавляет парадный расчет начальник университета генерал-полковник Валерий Марченков. Сегодня военный университет является крупнейшим научным центром подготовки кадров военно-гуманитарной направленности. Торжественным маршем по Красной площади проходит военная академия материально-технического обеспечения имени генерала армии Хрулева. В этом году академия отметила 115-ю годовщину со дня своего образования. Возглавляет парадный расчет начальник академии генерал-лейтенант Владимир Ивановский. Мимо трибун проходит полк военно-воздушных сил России. Идут офицеры и курсанты военно-воздушной академии имени Жуковского и Гагарина, расположенной в городе Воронеже. Возглавляет парадный расчет начальник академии генерал-лейтенант Геннадий Зебров. Объединив 5 учебных заведений, военно-воздушная академия стала главным центром подготовки летного состава, штурманов, специалистов наземного обеспечения полетов. Сегодня в академии создана самая современная учебно-материальная база, которая позволяет готовить специалистов по всем новейшим и перспективным образцам авиационной техники. На базе Академии первой в истории вооруженных сил создана научная рота, в которой проходят службу молодые представители авиационной науки. Академия по праву гордится своими выпускниками, оставившими заметный след в освоении воздушного пространства и космоса.
Более 1000 выпускников Академии имеют высокое звание Героев Советского Союза и Российской Федерации. Сегодня в парадном строю Военно-воздушной академии идут представители офицерских династий, берущих свое начало от первых российских покорителей неба и освоения авиационной техники. На Красной площади сводный полк Военно-морского флота России. В парадном строю курсанты Балтийского военно-морского института и Тихоокеанского высшего военно-морского училища. Возглавляет парадный расчет капитан первого ранга Вячеслав Родионов. Этими учебными заведениями подготовлены десятки тысяч офицеров, проходящих службу на кораблях всех флотов нашей страны. На Красной площади моряки-севастопольцы, легендарный город и Черноморский флот представляют офицеры и курсанты первого российского набора Черноморского высшего военно-морского училища имени Нахимова. Возглавляет парадный расчет заместитель начальника училища, капитан первого ранга Александр Гринкевич. Традиции прославлены Черноморской школы подготовки кадров Отечественного военно-морского флота продолжены. В парадном строю морские пехотинцы 336-й отдельной гвардейской Белостокской бригады Балтийского флота во главе с командиром бригады гвардии полковником Василием Кравцовым. Свою историю бригада берет от полка, сформированного в 1942 году в Сибири. В юбилейном параде ракетные войска стратегического назначения представляют офицеры и курсанты военной академии имени Петра Великого, одного из старейших учебных заведений страны. Возглавляет парадный расчет начальник Серпуховского филиала академии генерал-майор Алексей Конно. Сегодня академия готовит офицерские кадры для эксплуатации мобильных и стационарных ракетных комплексов «Тополь-М» и «Ярс». В строю по Красной площади проходит сводный полк войск воздушно-космической обороны. Парадный расчет военно-космической академии имени Можайского возглавляет начальник академии генерал-майор Максим Пеньков. Уже более 300 лет академия является ведущим учебным заведением по подготовке военных специалистов. С середины 60-х годов прошлого века академия становится основным учебным и научным учреждением по подготовке уникальных специалистов ракетно-космического профиля. Подтверждением этому являются успешные запуски новейших ракет легкого и тяжелого класса семейства «Ангара», проведенные специалистами войск воздушно-космической обороны с космодрома Плесецк. Проходят парадные расчеты
Ярославского высшего военного училища противовоздушной обороны. Возглавляет парадный расчет начальник училища генерал-майор Андрей Ильиных. В годы войны войска ПВО сбили более 8000 самолетов противника. Подразделения противовоздушной обороны, укомплектованные выпускниками училища, надежно прикрывают воздушное пространство страны. На Красной площади сводный полк «31-й гвардейский парашютно-десантный полк завоевывает право представлять воздушно-десантный войска на парадах Победы. Во главе парадного расчета гвардии полковник Александр Немолян. Связи, навигации и оружия. Проходит полк железнодорожных войск. В состав сводного полка вошли военнослужащие 34-й и 38-й отдельных железнодорожных бригад. Парадные расчеты возглавляют подполковник Владислав Разживин и полковник Владимир Билай. Воины-железнодорожники под огнем и бомбами врага обеспечивали бесперебойную доставку техники и материальных средств для нужд фронта. Сегодня современная техника позволяет военным железнодорожникам действовать автономно и в короткие сроки выполнять задачи любой сложности по строительству и ремонту железнодорожных путей, мостов и других объектов. На Красной площади сводный батальон войск радиационной, химической и биологической защиты. Возглавляет парадный строй начальник военной академии имени маршала Тимошенко полковник Игорь Кириллов. В годы войны 28 военнослужащих химических войск стали героями Советского Союза. Проходит парадный строй первой мобильной Мозырской бригады. Весной 1986 года ее военнослужащие сделали все возможное, чтобы последствия Чернобыльской катастрофы были минимальными. Торжественным маршем проходит парадный расчет отдельной дивизии оперативного назначения имени Дзержинского внутренних войск МВД России. Командует парадным расчетом командир дивизии генерал-майор Сергей Захаров. За мужество и успешное выполнение боевых задач дивизия награждена 4 боевыми орденами. На главной площади страны парадный расчет Академии гражданской защиты МЧС России. Возглавляет парадный расчет начальник Академии генерал-майор Павел Барышев.
Сотни тысяч спасенных людей по всему миру с благодарностью вспоминают высочайшую квалификацию и профессионализм российских спасателей. На Красной площади парадный расчет Московского пограничного института ФСБ России. Возглавляет парадный расчет начальник института генерал-майор Валерий Козлов. Более 80 лет выпускники учебного заведения несут службу по охране рубежей Отечества. Пограничники, как и в 1941 году, готовы первыми встать на защиту участков государственной границы. По традиции право представлять войска Западного военного округа на главной площади страны принадлежит гвардейцам-таманцам. Парадный расчет 2-й гвардейской мотострелковой таманской дивизии возглавляет гвардии генерал-майор Александр Санчик. В годы войны 34 воина-таманца удостоены звания Героя Советского Союза. 5 стали кавалерами Ордена Славы всех степеней, более 19 тысяч награждены орденами и медалями. Сегодня наследники прославленных героев достойно несут службу и овладевают новыми образцами вооружения и техники. На Красной площади сводный парадный расчет Военно-технического университета и Вольского высшего военного института материального обеспечения. Его возглавляет начальник университета полковник Сергей Рихель. Из стен этих учебных заведений выходят специалисты, чьи знания и опыт широко используются в войсках при возведении уникальных объектов, эксплуатации автомобильной техники и организации тылового обеспечения. Завершают пешую часть парада кремлевские курсанты. Это название прочно закрепилось за курсантами и выпускниками Московского высшего военного командного училища. Командует парадным расчетом начальник училища генерал-майор Александр Новкин. Осенью 1941 года отдельный курсантский полк встал стеной на пути врага и не дал ему прорваться к Москве. Мужество, героизм и самоотверженность – вот лучшие черты воспитанников училища. Военные музыканты освобождают Красную площадь для прохождения военной техники. Музыкальное обеспечение парада по традиции возложено на сводный военный оркестр Московского гарнизона. Начинается прохождение парадных расчетов механизированной колонны. В ее составе 194 единицы боевой техники времен Великой Отечественной войны и современных образцов вооружений. Право провести историческую часть парада предоставлено военнослужащим прославленной 4-й гвардейской Кантемировской танковой дивизии имени Андропова. На Красной площади легенда Великой Отечественной войны, танк Т-34. Во всем мире он признан лучшим средним танком того периода. Колонну Т-34 сменяет парадный расчет самоходных артиллерийских установок Су-100. Командует парадным расчетом
расчетом гвардии старший лейтенант Александр Заводный. На марше современная техника вооруженных сил Российской Федерации. Открывает прохождение колонна бронеавтомобилей «Тигр» и «Корнет-Д». Возглавляет колонну майор Александр Юрин. Проходит колонна универсальных бронированных автомобилей повышенной защищенности «Тайфун» под командой майора Ярослава Крета. Многослойная броня способна обеспечить платформе создается более десятка разнообразных машин. Для воздушно-десантных войск, от командно-штабных до транспортно-тылового обеспечения. На брусчатке Красной площади новейший бронетранспортер, созданный на базе платформы «Курганец». Во главе расчета гвардии капитан Павел Чернов. В основе проекта повышенная защищенность личного состава. На платформе «Курганец» российскими специалистами создана боевая машина пехоты нового поколения. Командует парадным расчетом гвардии капитан Юрий Шорин. Возможности, заложенные в вооружение данной машины, не имеют аналогов в мире. Мимо трибун проходит еще одна новинка. Тяжелая боевая машина пехоты, созданная по проекту «Армата». Ведет колонну гвардии капитан Вячеслав Прошко. На Красной площади танки Т-90А 27-й отдельной мотострелковой бригады. Новейший комплекс вооружения танка позволяет экипажу уничтожать наземные и воздушные цели на максимальной дальности днем и ночью. Во главе танковой колонны командир батальона майор Сергей Сединин. На смену Т-90 на Красную площадь вступает будущее поколение российских танков. Танк «Армата». Командует парадным расчетом гвардии майор Роман Прочанкин. В ближайшее время эта машина станет основным боевым танком вооруженных сил страны. В
строю колонна 152-миллиметровых самоходных гаубиц «Муста-С», которую ведет гвардии майор Владимир Матвеев. Артиллерийская система «Муста-С» позволяет эффективно уничтожать объекты и живую силу противника. Строй артиллерии продолжает колонна новейших самоходных гаубиц «Коалиция». Расчетом командир дивизиона майор Михаил Комогоров. Скорострельность и новый принцип ведения огня в несколько раз увеличили возможности артиллерийской системы «Коалиция» по сравнению с ее предшественницей. Площади проходит отдельный ракетный дивизион, одним из первых освоивший высокоточный ракетный комплекс «Искандер-М». Во главе парадного расчета заместитель командира ракетной бригады гвардии подполковник Владимир Филин. Практические стрельбы показали широчайшие возможности по применению комплекса для нанесения дальних и высокоточных ударов. Олег Козлов. Парадный расчет войск воздушно-космической обороны. Колонну зенитных ракетно-пушечных комплексов «Панцирь-С» возглавляет командир дивизиона подполковник Марат Фахруддинов. В ходе учений ЗРК «Панцирь» доказал, что свое основное предназначение – прикрытие гражданских и военных объектов – выполняет полностью. Все воздушные, скоростные и разновысотные цели были уничтожены с первого выстрела.
площади колонна зенитных ракетных систем С-400 «Триумф». Во главе колонны командир полка гвардии полковник Александр Китрин. Возможности комплекса С-400 не способны повторить ни одна система ПВО зарубежных стран. Комплекс «Триумф» способен со стопроцентной гарантией поразить весь спектр средств воздушно-космического нападения на дальности до 400 километров. Впервые на Красной площади представлены пусковые установки новейшего ракетного комплекса «Ярс». Командует парадным расчетом заместитель командира полка подполковник Роман Бакшин. Данный ракетный комплекс обладает возможностью скрытного рассредоточения на больших территориях и преодоления перспективных систем противоракетной обороны. Ракетные соединения, вооруженные комплексами «Ярс», составят основу мобильной группировки ядерных сил России. Замыкает парадный строй боевой техники перспективный колесный бронетранспортер на платформе «Бумеранг» с флагами видов вооруженных сил Российской Федерации. Начинается авиационная часть парада. В воздухе флагман российских ВВС модернизированный дальний стратегический бомбардировщик Ту-160М. За штурвалом самолета главнокомандующий военно-воздушными силами Герой России генерал-полковник Виктор Бондарев. Продолжает воздушный парад группа в составе транспортного вертолета Ми-26 и 4 вертолетов Ми-8 АМТШ. Над Красной площадью звено транспортно-боевых вертолетов Ми-8 МТВ-5 армейской авиации. В небе 5 легких вертолетов «Ансат-У», предназначенных для обучения курсантов вертолетных училищ. Впервые над Красной площадью звено ударно-транспортных вертолетов Ми-35М. В небе ударные вертолеты К-52 «Аллигатор». В своем классе эти вертолеты являются лучшими в мире. Над Красной площадью пилотажная группа «Беркуты» на вертолетах Ми-28Н «Ночной охотник». В воздухе самый крупный самолет Ан-124-100 «Руслан», носящий имя Владимир Гладилин. В небе Москвы группа из 3 тяжелых дальних военно-транспортных самолетов Ил-76. В небе группа из 3 турбовинтовых стратегических бомбардировщиков Ту-95МС. Самолет является грозной силой ядерного сдерживания. В парадном
строю пролетают 3 дальних сверхзвуковых ракетоносца-бомбардировщика с изменяемой геометрией крыла Ту-22М3. Пролетает группа самолетов, имитирующая дозаправку в воздухе стратегического бомбардировщика Ту-95. В небе столицы пара сверхзвуковых стратегических бомбардировщиков Ту-160 «Белый лебедь». Над Красной площадью летчики военно-воздушных сил продемонстрируют дозаправку в воздухе различных типов самолетов. В воздухе заправляется бомбардировщик Ту-160. Производится заправка пары бомбардировщиков Су-34. Заправщика Ил-78 пара бомбардировщиков Су-24. Заправляются истребители-перехватчики МиГ-31. Многоцелевых сверхманевренных истребителей Су-30СМ и Су-35. Эти самолеты – основа истребительной авиации России. Пролетает 5 модернизированных фронтовых истребителей МиГ-29 СМТ. Пролетает строй из 8 истребителей-бомбардировщиков Су-34. Следующий строй представлен 8 фронтовых бомбардировщиков Су-24Р. В небе группа из 8 тяжелых истребителей-перехватчиков МиГ-31. Летают самолеты-штурмовики Су-25СМ. В боевом порядке тактическое авиационное крыло, бомбардировщики Су-34, истребители Су-27 и МиГ-29. Кубинский бриллиант. Знаменитые на весь мир пилотажные группы «Русские витязи» и «Стрижи» в составе 5 самолетов Су-27 и 4 МиГ-29.
Летчики военно-воздушных сил России поздравляют всех ветеранов с 70-й годовщиной Великой Победы. В их честь 15 самолетов МиГ-29 и Су-25 изображают в небе цифру 70. В небе столицы в боевом порядке «Пирамида» пролетает шестерка учебно-боевых истребителей Як-130 пилотажной группы «Крылья Тавриды». Замыкают парадный строй военно-воздушных сил России 6 самолетов-штурмовиков Су-25СМ. Они расцвечивают небо над Москвой российским триколором. Парад завершается. Военные музыканты исполняют песню Мовсисяна на стихи Рождественского «Мы армия народа». Под музыку песни «День Победы» сводный оркестр покидает Красную площадь. Победы завершен. Да здравствует 70-я годовщина Великой Победы! Слава ветеранам Великой